Здравствуйте, дорогие подписчики «Кактус Медиа». Меня зовут Наталья Тимирбаева, я главный редактор «Кактус Медиа». Сегодня мы говорим о том, как узаконить отношения с работодателем. И наши гости – Кубанычбек Исабеков, начальник управления налоговой политики Министерства экономики. Здравствуйте, Кубанычбек. И Калагул Салиев, правовой советник бизнес-ассоциации ЖЭ. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте для начала поговорим о том, как узаконить отношения. В том, чтобы узаконить эти отношения, заинтересовано как государство, так и я, работник. И патенты – один из способов этой формализации. Давайте объясним читателям, подписчикам, что такое, собственно говоря, патент. И зачем нужна эта формализация отношений. Смотрите, патент – это только часть этой системы. И я бы отметил, что даже такая, не самая лучшая форма. Почему? Потому что патент – это фиксированная сумма. А вообще во всем мире и у нас, в принципе, действует система, когда от реально полученных доходов выплачиваются отчисления, в первую очередь это подоходный налог и социальные отчисления. Да? И, например, чем больше доходов, тем больше уплачивается. Чем меньше доходов, то, соответственно, меньше. То есть здесь такая объективная уплата идет. А патент же это форма уплаты налогов, патент входит в специальный режим налоговый и предусматривает уплату фиксированной суммы. Независимо от доходов. Да, независимо от доходов. И, конечно, с одной стороны, это удобно, и много лет назад было принято решение ввести патентную систему, но и тогда мы понимали, что эта форма, она, можно сказать, такая временная. Да, временно, но, как говорится, что временно, то... Нет ничего более постоянного, чем временные вещи. Уже десятилетия прошли, но патентная система сейчас, она есть, да, она сохраняется, но мы уже понимаем, что потихоньку необходимо сокращать виды патентов. И хотелось бы отметить, что учитывая, можно сказать, и удобство, и такой упрощенный метод, патенты, они, можно сказать, сдерживают развитие экономики в том плане, что отдельные субъекты, например, в общем режиме по полной оплачивают, но там тоже есть вопросы, есть проблемы. Я думаю, в дальнейшем в передаче мы это обсудим. Почему все-таки в тени находятся очень много субъектов предпринимательства, и, соответственно, эти субъекты скрывают реальное количество сотрудников и уплату. Мы это еще обсудим. Кубанычбек сейчас говорил больше с точки зрения государства. Я, Калагул, прошу вас рассказать о патентах с точки зрения самого работника. Что такое патент и удобно ли это? Да, как Кубанычбек говорил, это была временная мера со стороны государства. Уже много лет это практиковалось, до введения нового налогового кодекса. И бизнес-сообщество к этому привыкло. Особенно малый и средний бизнес привыкло оплатить определенную сумму цену патента, добровольного патента или того же обязательного патента, и, как говорится, спали спокойно. Да? А сейчас, согласно новому налоговому кодексу, уже больше все размер налогов зависит, конечно, от размера доходов предпринимателей. И как раз в этом переходном периоде, с конца прошлого года и до настоящего времени, большинство предпринимателей беспокоится, что им сложно будет рассчитаться с государством не только по подоходному налогу и по другим видам налогов. Но поскольку нам известно сейчас со стороны Минэконома и со стороны Кабмина готовится проект постановления, на какой стадии сейчас, наверное, Кубанычбек более подробно расскажет, это постановление было воспринято со стороны предпринимателей с радостью, честно говоря, так как им не хочется выходить из зоны комфорта, как говорится, и
как бы патент для них более удобно и с точки зрения бухгалтерии, и с точки зрения налоговой оптимизации. И, конечно же, каждый предприниматель хочет зарабатывать чем больше, тем лучше. А вот из-за этого патент, я думаю, что тоже на сегодняшний день является, опять же, временной мерой для того, чтобы вытащить из тени те субъекты предпринимательства, которые как так или иначе скрывают реальное количество своих сотрудников или реальную сумму заработной платы, фонда заработной платы своих работников. Давайте, раз уже зашел разговор, расскажите нам, на какой стадии. стадии. Да? Верно отмечено, что такой проект был инициирован, размещен для общественного обсуждения, и надо отметить, что этот проект мы согласовали с госорганами и уже внесли в администрацию президента для утверждения. Но надо отметить, что по патентам у нас такая ситуация. В указе президента, который вышел в декабре, было отмечено, что малый бизнес будет освобождаться, но при определенных условиях. Да, это применение контрольно-кассовых машин, но при этом уплачиваются соцотчисления, подоходный налог. И там же было указано, что должна быть оптимизация патентной системы. То есть почему вот государство идет на полное освобождение от налогов именно малого бизнеса? Что по старому налоговому кодексу, что по новому, по патенту могли работать только субъекты, чей оборот не превышал 8 миллионов сомов в год. То есть это вот малый бизнес по определению налогового кодекса. Это вот нам надо всем хорошо понять, потому что вот мы когда встречались с бизнесом, субъектами предпринимательства, у многих не было информации, что они вот работают по патенту, и у них оборот не должен превышать 8 миллионов сомов. То есть это требование было и в старом налоговом кодексе, это требование было всегда. По патенту работают только до 8 миллионов. И вот указ президента выходит с той целью, что до 8 миллионов мы полностью освобождаем. Да? Полностью освобождаем, но ККМ нужен для того, чтобы вести учет и чтобы вот понять, эту планку, да, 8 миллионов. Да. Планку. То есть это логически, да, логично. И в то же время логичный вопрос такой, да, если мы до 8 миллионов освобождаем, а патент только для до 8 миллионов, то, соответственно, патент не нужен. С этой точки зрения и в указе президента было отмечено, что должна быть тогда оптимизирована патентная система. Вот. С этой целью у нас сейчас есть два проекта, можно так сказать. Первый проект, да, вот как Халыл Мурза отметил, переутверждение перечней видов деятельности по патенту. Мы пошли на то, что мы сейчас практически в том же виде переутверждаем, для того, чтобы не было правового вакуума. Да? То есть новый налоговый кодекс принят, и там указано, что Кабинет министров утверждает перечень видов по патенту. Мы этот перечень практически в том же виде переутверждаем, там буквально есть 4 изменения. Я об этом тоже расскажу. Но в то же время 19 января на сайте Кабинета министров был размещен проект закона о внесении изменений в налоговый кодекс именно в связи с реализацией указов президента. Это вот первый указ по освобождению малого бизнеса и оптимизация патентной системы. И второй указ по освобождению от земельного налога фермеров. И вот в этом проекте закона предусмотрено, что оптимизируется патентная система, а именно у нас есть два перечня по патенту. Есть индивидуальная трудовая деятельность и есть индивидуальная предпринимательская деятельность. Предпринимательская деятельность в основном это, можно сказать, торговля, виды торговли. И в этом проекте вот, получается упраздняется именно вот этот перечень предпринимательской деятельности. Так вот, но сейчас у нас, конечно, ситуация меняется, потому что вы знаете, что очень много было недовольства со стороны представителей рынков, которым уже требования по применению ККМ наступают. Вот с 1 апреля для Бишкека и Аша, 1 октября для регионов.
Вот. И в рамках вот работы с рынками и отдельными субъектами предпринимательства по поручению председателя Кабинета министров Акылбека Усумбековича была создана рабочая группа. Рабочая группа на площадке Министерства экономики и коммерции. И сейчас рассматриваются предложения рынков, а именно, я, наверное, отмечу такие основные моменты. Это продление срока введения ККМ, это возможность работать на патенте добровольном и пересмотр ставок единого налога. Потому что у нас получается, что свыше 8 миллионов они уже не освобождаются, и нужно выбирать режим: или единый налог, или общий налоговый режим. В общем режиме это 3 налога, это больше для таких крупных предприятий. И, соответственно, малый и средний бизнес больше предпочитает единый налог. Но в едином налоге предприниматели отмечают, что ставки для них высокие. Там ставки у нас 4%, если наличный расчет. Если безналичный, то 2%. И вот они говорят, что если даже вот они из патентной системы выйдут, в единый налог перейдут, то эти ставки 4,2, они высокие. И вот 3 вопроса сейчас рассматриваются. И я бы вот хотел обратиться, я думаю, здесь и представители рынков, все эти вопросы сейчас прорабатываются и будут приняты решения. И, конечно, мы постараемся такие компромиссные решения. Да. И еще один момент от рынков, это было то, что нужно более такую сильную, хорошую разъяснительную работу вести. Мы это, конечно, тоже принимаем в учет. И вот по этим вопросам, как будут выработаны решения, в том числе и по патентам. То есть от переутверждения сейчас перечня это делается для того, чтобы не было правового вакуума, но при этом пересмотр Но это не окончательное решение. Да. Все понятно. Вот Кубанычбек перечислил нам, что сейчас предпринимается. Вот на ваш взгляд, Кулаков, поможет ли это формализовать вот те самые неформальные отношения, которые сейчас процветают, к сожалению, на нашем рынке? Да, реально, к сожалению, уже по данным, как говорится, Национального статистического комитета, более 70% экономики у нас находится в тени. Уже это, наверное, все общество знает. Как быть и как решать эти вопросы? Если посмотреть с точки зрения темы сегодняшней передачи, поскольку у нас вопрос обсуждается вокруг трудовых отношений между работодателем и работником, вот вы задали вопрос относительно патентов для работника вместо взамен трудового договора. Да? Как Кубанычбек Мурза правильно отметил, есть в налоговом кодексе два вида индивидуальной деятельности. Это индивидуальный предпринимательство, деятельность, когда предприниматель уже выступает работодателем, и индивидуальная трудовая деятельность, когда он сам выступает работником или самозанятым предпринимателем, то есть он сам себя обеспечивает работой. Или в то же время он же может быть нанятым другим субъектом предпринимательства, может быть это организация или индивидуальный предприниматель, который занимается предпринимательской деятельностью, тогда он может, вот в соответствии с новым проектом постановления, он может уже работать на основании патента. Вот относительно ККМ, единый налог заменяет как бы 3 вида налога. Это налог с продаж, налог на прибыль и налог на добавленную стоимость, это от НДС. Да? При этом работники и работодатели не освобождаются от подоходного налога и страховых отчислений в социальный фонд. Вот взамен этого подоходного налога и предприниматели на сегодняшний день ожидают, что они могут платить и получать только патенты, и при этом не платить подоходный налог по тем ставкам, которые указаны в налоговом кодексе. Относительно вашего вопроса, какой был? Поможет ли формализовать да. неформальные отношения, которые у нас процветают?
Да, вот действительно основной целью всех этих нововведений, преобразований и является вывод из неформальной экономики, конечно же, введение ККМ, контрольно-кассовых машин, чтобы учет велся у каждого предпринимателя. Да? Но при этом вот размеры единого налога в некоторых случаях слишком завышенные. Например, относительно предпринимательства в сфере общепита, там установлен 8%, если не ошибаюсь. Вот представители этого сектора сейчас недовольны такой ставкой налога и говорят, что это опять же будет иметь обратный процесс, то есть из тени вряд ли они будут выходить, если такие высокие ставки будут. Это во-первых. А во-вторых, уже такие высокие тарифы налогов уже будут отражаться в цене себестоимости тех продуктов, которые они продают. То есть в цене еды, которые выпускают общепит, да, которую все общество питается. Вот таким образом есть разные последствия, разные стороны любого вопроса. Поэтому сейчас я только что услышал у Кубанычбек Мырза, что будут пересматриваться размеры единого налога. Это очень радует. Если будет это соответствовать реалиям времени, тогда, надеюсь, все будет хорошо. То есть пересматриваться это будет при дискуссии всего общества, да? Мы призываем все общество принять участие в этом диалоге. Да, у нас вот рабочая группа создана, туда включены представители бизнеса и в частности рынков. И по общепиту пару слов хотелось бы добавить. Да, на самом деле для общепита по единому налогу установлена ставка 8%. И знаете, вот с 1 сентября проект налогового кодекса обсуждался, у нас было общественное обсуждение, и, к сожалению, вот в рамках общественного обсуждения по общепиту не было ни одного предложения. Вот сейчас они обращаются, вот недавно брифинг был, и мы с ними переговорили, и они отмечают, что вот в конце октября, в ноябре они обращались, в Джаурку, конечно, там в СМИ писали, но есть тоже свои процедуры по, например, доработке проекта. Да, это когда общественное обсуждение, инициатор может доработать, в частности, вот Министерство экономики по налоговому кодексу, и уже потом в Джаурку со стороны депутатов. Но, к сожалению, вот в рамках установленных процедур не было таких предложений, во-первых, но хотелось бы, вот, наверное, и где-то успокоить вот представителей общепита в связи с тем, что вот поздно, но учитывая, что мы проект сейчас изменений вносим именно в связи с указами президента, да, вот 2 указа президента, у нас как бы есть возможность еще что-то подправить. И вот в этом проекте, который размещен 19 января для общественного обсуждения, мы там уже предусмотрели снижение, в частности, вот для общепита, с 8 до 6%. Но при этом вот в СМИ, вот на брифинге тоже они отмечали, что им как бы более удобны будут ставки там 2%, 3%. То есть уже такой разнобой пошел на самом деле. Вот у них было обращение, я помню, когда на подписи у президента был налоговый кодекс, они просили 5%. Сейчас уже до 2% снизились как бы их предложения. Поэтому мы, конечно, вот с ними связались, сказали, что давайте вы с таким хорошим обоснованием дайте Министерство экономики. Министерство экономики всегда готово, открыто для диалога и конструктивного такого обсуждения. Но я им лично отметил, что как бы вызывает сомнение, когда вроде как в официальном письме президенту они обращались, просили 5%, потом уже там 3% и 2%. То есть, я думаю, ставки мы обсудим. Да. Можно чуть несколько слов добавлю? Действительно, вот когда мы тоже встречались с представителями общепита, они указали, что они раньше работали по налоговому контракту, определенную сумму платили, но это аналогично как патент, если смотреть. И вот фиксированная ставка, как бы налогоплательщик заключает с налоговым органом контракт, и на основании этого фиксированную сумму платит ежемесячно или ежеквартально, вот так они договариваются. И в среднем, если посчитать от суммы дохода или оборота, это выходило около 3%. Вот мы тоже их просили, как Кубанычбек Мырза говорит, сделать финансово-экономическое обоснование, чтобы принять
принять то или иное решение по ставкам единого налога в отношении общепита. Я напомню нашим подписчикам, что мы вообще-то говорим о формализации отношений с работодателем, но в рамках этого нашего разговора мы затронули изменения в налоговый кодекс, в патентную систему, и предложено всем участникам рынка озвучивать свои предложения и направлять их в Министерство экономики, да, кроме того, вашу организацию уже можно это направлять. Конечно. Это можно направлять и в СМИ, в редакцию «Кактус Медиа», для того, чтобы это было озвучено, все общество должно принять в этом диалоге участие. Давайте все-таки вернемся к нашим формализации отношений. Вы назвали цифру страшную, 70%. Да, эта цифра озвучивается на разных уровнях. Это огромное число людей, занятых как в теневой экономике, у которых отношения не формализованы. Реально ли с помощью таких инструментов научить, заставить, слово может быть любое, формализовать эти самые трудовые отношения, как вы думаете? За короткий срок вряд ли это возможно, поскольку это не зависит только от принятия тех или иных законов, налогового кодекса. Естественно, государство со своей стороны должно создавать благоприятные условия для развития бизнеса, инвестиционный климат улучшать, для того, чтобы всем субъектам предпринимательства было комфортно работать и в конце концов зарабатывать прибыль, цель которая у них является. А с другой стороны, есть еще информационная кампания, проведение которого немаловажна роль и средств массовой информации, как ваша роль, например, да, чтобы провести определенный правовой финансовый ликбез среди населения, повышать правовую культуру, чтобы каждый налогоплательщик был патриотом, чтобы каждый налогоплательщик знал, что куда уходят его налоги, чтобы каждый налогоплательщик думал и заботился о своем государстве, республиканском бюджете, чтобы он, платя налог или страховой взнос, знал, что его деньги уходят на развитие школ, на строительство садиков или на зарплату врачам и так далее, и так далее. Это общественные полезные цели, каждый гражданин должен осознавать. В этой связи это как говорится, Москва не сразу строилась, не сразу это делается. Я думаю, для этого и государство, и бизнес-сообщество, и экспертное сообщество, и средства массовой информации должны сообща вести одну информационную политику. И все же, почему столь велика эта цифра 70%? Я думаю, что только отсутствием патриотизма, понятное дело, что каждый бизнесмен заинтересован в получении прибыли. Но тем не менее, 70% это огромная цифра. Почему? Да, к сожалению, это огромная цифра, но разные цифры, разные эксперты озвучивают. Но поскольку неформальная экономика, она ненаблюдаемая же, и никто эти проценты в точности не считал, если они ни перед кем не отчитываются, не регулируются государством, да, все равно там больше половины экономики, если не 70, находится в тени. Это все говорят, и международные эксперты, и местные эксперты, к сожалению. Да. Почему столько людей находится в тени? Тоже свою точку зрения выскажу. Во-первых, по доле теневой экономики. Я, наверное, чуть подправлю, может быть, наши цифры. По официальным данным Росстаткома в 2020 году доля была 23-24% от ВВП. Буквально это на днях, меньше гораздо, но все равно много. Да, на днях, это официальные данные, на днях Росстатком опубликовал информацию, что по итогам 2021 года составила 20, если не ошибаюсь, 0,5%. То есть на 3-4% есть снижение. Это по официальным данным. Я соглашусь с Халыгулом Мурзой, что по неофициальным данным были, например, исследования и со стороны Министерства экономики совместно с партнерами по развитию, с международными организациями. Там цифры были где-то 37-39. Да? Отдельные эксперты говорят, что эта цифра может и выше быть. Но в любом случае мы понимаем, что проблема есть.
то, что может быть 20-40, но это проблема в том, что на самом деле есть те, кто не уплачивает или недоплачивает, да, и, конечно, проблема, она такая, можно сказать, мировая, даже в самых развитых странах доля теневой есть и там составляет там до 10%, плюс-минус. То есть вот 10% это считается... Ну, это в развитых странах вот такие цифры. Такая еще норма, да, что позволительно. Везде есть, да. Возможно, да. Но везде есть. я хотел бы отметить вот именно по нашей теме в плане трудовых отношений, почему многие предприятия скрывают количество сотрудников, или же занижают заработную плату для того, чтобы меньше уплачивать подоходный налог или социальное отчисление. Да? Эта проблема есть. Многие используют такую конвертную систему, да, оплаты труда, можно так сказать. Здесь, на наш взгляд, есть вот такие моменты. По налогам, да, даже вот сам бизнес, многие субъекты, с кем мы встречались, они отмечали, что в принципе, например, подоходный налог 10%, да, это такая, наверное, одна из самых низких ставок вообще во всем мире, можно сказать. Даже в рамках ЕАЭС, в Российской Федерации там 13%, то есть плюс-минус вот 10% она такая оптимальная. Что касается патентов, там тоже, например, на наемный труд могут брать патент, и вот в проекте, например, да, предусматривается 7 расчетных показателей. То есть, грубо говоря, это 700 сомов, и, соответственно, при классической оплате труда, если 10%, например, брать подоходный, то это 7 тысяч. Ну, надо признать, что 7 тысяч это, я думаю, многие зарабатывают, да, то есть даже у многих больше 7 тысяч. В порядке информации, например, среднемесячная заработная плата по итогам года, да, по Кыргызстану составила около 19 тысяч сомов. То есть, например, у многих патент именно как в качестве оплаты подоходного налога 700 сомов. Сам подоходный налог 10%. То есть в этой части вроде бы, казалось бы, нормально, да, и сами предприниматели говорят, что это, ну, не такие у нас высокие ставки именно по части налогов. Но большая проблема состоит в плане уплаты социальных отчислений. Например, предприятие, общий порядок, да, у них 27-25%, то есть 27,25%, да, из них 10% уплачивает сотрудник, то есть заработная плата сотрудника, и остальная часть, 17,25%, это работодатель. И вот и тогда получается, что по сути на одного сотрудника, да, если считать подоходный налог 10% и 27-25%, это получается 37-25%, грубо говоря. Да. Конечно, для многих, например, работников, да, или ну, наших наемных работников по патенту, например, им без разницы, да, у них, например, у многих понимание, что это вот в бюджет уходит и, соответственно, вот большая сумма оплачивается, да, хотя налог и соцотчисление чуть разные вещи, да, то есть налог это по Конституции установлено, что это обязательный такой безвозмездный платеж, да, то есть он все уплатил, и цели налога, да, это уже когда бюджет полностью все налоги собираются, и бюджет утверждается, какие расходы, там, то есть, можно сказать, обезличенный такой платеж. А социальное отчисление это уже такой персональный, то есть каждый работник сколько уплатил, соответственно, он в будущем, когда выйдет на пенсию, он, соответственно, такую сумму будет получать, то есть соответствующую сумму от уплаченных социальных отчислений. То есть вроде как цели разные, но, например, для понимания работника он с заработной платы столько-то удерживается, все. Да, как бы не все, к сожалению, понимают, что социальное отчисление это завтрашняя пенсия, да, работника. Но в то же время вот многие отмечают, что высокие ставки социальных отчислений, и в этом направлении на самом деле ведется работа, и даже был издан указ президента Садыра Нургулжоевича в сентябре месяце, было поручено социальному фонду для малого и среднего бизнеса снизить ставки до 14 и 22%. И в настоящее время соответствующий проект закона разработан, он находится на рассмотрении в Джоркху Кенеше, и там предусматривается, что
Если, например, на предприятиях, да, или субъекты предпринимательства малого или среднего бизнеса имеют в штате работников свыше 5 до 15, у них снижение идет до 22%, то есть с 27-25 до 22. Да? Если же количество от 15 работников и выше, то 14%. И там деление, да, 4% работодатель, 10 сотрудников. Но это в итоге это все равно это от работодателя идет, да, от фонда заработной платы. То есть идет практически, например, если 14 брать, если такое более-менее предприятие свыше 15 сотрудников, то практически в 2 раза снижаются ставки социальных отчислений. И вот такие меры бизнес в целом поддерживает, потому что эти меры могут помочь как раз таки выйти из тени, предприятиям показывать реальное количество сотрудников и, соответственно, уплачивать от них подоходный налог и социальное отчисление. Также хотелось бы отметить, что, конечно, я думаю, представитель соцфонда, если бы был, он, наверное, лучше бы объяснил, но по моей информации, да, то, что я знаю, есть по социальным отчислениям и ряд других льгот. То есть были, например, в свое время предприняты меры для швейной отрасли, да, это очень большая отрасль, и очень много сотрудников, то есть наших граждан работают на таких, да, предприятиях, швейных цехах, но, к сожалению, уплата социальных отчислений не всегда ведется. То есть, да, они получают сегодня хорошую зарплату, возможно, но не уплачивая социальное отчисление, эти граждане, они рискуют остаться, грубо говоря, без хорошей пенсии. Да? Конечно, государство обеспечит пенсию, но только базовую, да, минимальную. А если, например, социальные отчисления будут уплачиваться гражданинам, да, сотрудникам, то, соответственно, чем больше социальных отчислений, тем больше будет пенсия. Вот здесь, мне кажется, мы затронули вторую часть. Одно мы сказали, что слишком высокая ставка и что бизнес предпочитает оставаться в тени. А вторая, вот как раз этими пенсиями, неверие в то, что те деньги, которые я сегодня, это не конкретно я, а человек работающий, сегодня отчисляет, через много лет, что все это не накроется, извините за такое грубое выражение, не накроется медным тазом, как это произошло с людьми, работающими, да, в советское время. Они сейчас вот нам пишут, что работал всю жизнь, получают минимальную пенсию. Вот как здесь, правда ли, согласны ли вы с тем, что имеет место быть неверие, недоверие вот этой системы, и как с этим бороться? Действительно, это вопросы социальных отчислений и вообще пенсионного обеспечения граждан, это очень сложный, это очень такой щепетильный вопрос, так как каждый из нас рассчитывает жить долго, дойти до старости и получить ту пенсию, которую мы заработали в свое время. Да? И, к сожалению, много наших работников не думают, не заботятся о своей старости, думают как бы сегодняшним днем и не мотивированы платить страховые взносы для обеспечения своей старости или своей инвалидности или пенсии по потере кормильца. Да? Ну, человек может в молодости покинуть этот мир, но его иждивенцы, дети могут остаться без обеспечения. В этом случае государство приходит на помощь и выплачивает им пенсии по потере кормильца. К сожалению, большинство работников не заинтересован. Но с другой стороны, действительно ставки очень высокие, они очень долго так сохранялись. И нас, вообще бизнес-сообщество, очень было обрадовано, когда появилась политическая воля снизить эти ставки. И то, что сейчас находится в Жогорку Кеңеше, законопроект о внесении изменений в закон о тарифах по страховому государственному социальному страхованию, о снижении ставок социальных отчислений. Куанычбек Мырза об этом говорил, я не буду повторяться. Единственное, то, что мы предлагаем,
со стороны бизнеса — это снизить ставки и тем предпринимателям, у которых меньше 5 сотрудников. Поскольку мы все знаем специфику Кыргызстана, у нас большинство работоспособного населения занято именно малым и средним бизнесом. Крупный бизнес — это понятно, они более рентабельны, они более соблюдают закон и работают по белому, оплачивают все виды налогов и страховые взносы. По крайней мере, я так надеюсь. А вот малый и средний бизнес в основном находится в неформальной экономике, и основной причиной является именно вот размеры страховых взносов. Это не голословно говорю, потому что мы проводили социологические исследования среди предпринимателей анонимно. Вот они больше были недовольны именно размерами страховых взносов, чем размеры подоходного налога. Вот, если вот со стороны государства будет и снижены ставки и для всех предпринимателей, у которых работники до 5 человек, тогда вот те малые магазины, бутики или, не знаю, пекарни, да, где работает меньше 5 человек, они тоже вышли в истине. Вот этот законопроект сейчас не мотивирует выход из неформальной экономики таких вот малых предпринимателей. Поэтому, пользуясь случаем, хотелось бы вот обратиться от имени бизнес-сообщества, когда вот сейчас рассматривается в Джооркинш этот законопроект, рассмотреть эту возможность тоже, снизить для всех ставки страховых взносов. Вот удачный пример был приведен относительно швейной отрасли. Действительно, для них снижены были ставки, все виды налогов, в том числе и страховые взносы. Есть определенный результат, и всем это известно. Из неформальной стороны экономики многие субъекты швейной отрасли уже мотивированы выходить и работать по-белому. То есть я правильно понимаю вашу мысль, что единственный способ вывести вот из тени, формализовать вот эти неформальные отношения, это все-таки снижать, вот, регулировать вот эти налоговые ставки, учитывать интерес бизнеса. То есть ужесточением наказаний мы этот вопрос не решим. Да, вот. Может быть, больше наказывать, надо вот, штрафы увеличить. Надо вот, нужно сделать комплексный подход. Только снижением, регуляторными действиями со стороны государства этого тоже не добиться, потому что любой бизнесмен желает же заработать деньги, у него цель найти прибыль. Да. Если сколько будешь снижать, он, возможно, еще не будет доволен платить. 2%, да, те самые пресловутые 2%. Да, вот, при этом, я думаю, надо применять и все методы, и метод кнута, и метод пряника. Снижение ставок — это если будет метод пряника, метод кнута — это уже наказание, конечно, то, что вы говорите. Это даже не наказание, а можно правильно было бы сказать ответственность. Например, существует уголовно-правовая ответственность за уклонение от налогов. И вот появилась ответственность за привлечение на работу без заключения трудовых договоров. Это уже кодекс об административных правонарушениях. Таким образом, если с двух сторон комплексно подходить, надеюсь, что уже будут положительные сдвиги. Да, то есть вот тоже важная мысль, что если человек с патентом устраивается на работу, то этого недостаточно. Нужно еще заключить трудовой договор между работодателем и давайте озвучим, может быть, эту мысль. Да, вот когда между работодателем и работником заключается трудовой договор, как вы говорите, уже происходит формализация трудовых отношений, они как бы выходят из тени, да? Это уже формальная экономика, формальная занятость. Ну, в этом случае вместо трудового, то есть подоходного налога, как Холодчик Мурза отметил, можно платить, получать патент в размере 700 сомов. Это действительно мотивирует предпринимателей в случае, если у них налоги будут, размеры налогов меньше, чем 10% подоходного. А что вы скажете о методе кнута? Конечно, я думаю, любую меру надо как бы комплексно делать. И если сейчас, например, вопрос о формализации, да, трудовых отношений, то здесь вообще очень много вопросов.
да, комплексных. Это, конечно, вопросы ставок, да, подоходный налог, социальное отчисление. В то же время здесь, я думаю, работа по информационная такая работа, да, разъяснительная, налоговую культуру по социальным отчислениям. То есть объясняет, что, например, социальное отчисление – это завтрашняя пенсия. Да? Например, уплата налогов – это хорошее будущее, развитая страна для детей, да, для своих. Потому что, например, все налоги, они поступают в бюджет государства и тратятся на содержание вообще государства, на развитие государства. Да? Это в то же время это поддержка, например, социально уязвимых слоев. У нас в Конституции указано, что у нас такое социальное, да, государство, и, соответственно, те, например, кто может работать, да, государство для них обеспечивает условия для жизнедеятельности, ведения бизнеса, например. В то же время, если, например, кто-то не может в силу определенных причин, да, например, возраста или получения увечий, инвалидности, или же, может быть, в силу каких-то болезней, да, и государство должно помогать, да, вот таким уязвимым слоям населения. В то же время государство будет больше помогать, если, например, больше будет ресурсов. А ресурсы у нас в основном поступают из налоговых поступлений, из таможенных поступлений. Да, вот. И эти направления очень важны. Конечно, сейчас, я думаю, и зрители слушают и могут сказать, что государство сделало, да, для меня в частности. Во-первых, я бы хотел процитировать слова вот одного из президентов, да, США, когда вот Авраам Линкольн, если не ошибаюсь, не спрашивая, что государство сделало для тебя, да, или страна, а спроси, что ты сделал для страны. И я думаю, надо этим вопросом всем нам задаться, конечно, в том числе и госслужащим, да, которые обязаны делать для страны, да, потому что мы на самом деле слуги народа. Да, мы заработную плату получаем за счет вот, предпринимателей, за счет налогов, да, кто платит. Но в то же время у нас, к сожалению, очень много и среди предпринимателей людей, которые не хотят платить налоги. Да, вот по патенту, например, они встали на ноги, да, имеют хорошие дома, машины, но в то же время они привыкли не платить или мало платить. Вот. Мы сейчас говорим, что время пришло уплачивать те налоги, которые установлены. Мы не говорим, что мы сейчас вводим новые налоги или там, повышаем ставки налогов. Нет, практически все ставки они оставлены. И более того, мы говорим, что мы освобождаем реальный малый бизнес, да, до 8 миллионов. Это небольшой магазинчик. Да, 8 миллионов, если разделить на один рабочий день, ну, допустим, в неделю один выходной и 6 рабочих дней. В один рабочий день оборот должен быть где-то 23 тысячи сомов. Да? Ну, я думаю, не каждый маленький магазинчик или какая-то, каждый день, вот прям стабильно, каждый рабочий день в течение года имеют оборот 23 тысячи. Нет. Вот мы им говорим, что государство идет на то, что мы полностью их освобождаем. Но есть предприниматели, которые, прикрываясь малым бизнесом, то есть они приобретают патент, который на самом деле до 8 миллионов, да, и по сути они считаются малым бизнесом, но имеют обороты намного больше 8 миллионов, и 50, и 100 миллионов. Для них мы говорим, что, пожалуйста, вот есть режим единого налога, есть общий режим. Единый налог, некоторые говорят, хорошо, мы готовы на единый налог перейти, но ставки высокие. Хорошо, мы сейчас и ставки пересматриваем. Только для того, есть чтобы... государство все-таки больше пряником действует. Да, мы сейчас вот больше пряником, да, для того, чтобы вот, на самом деле, конечно, некоторые, например, проблемные вопросы в ходе обсуждения выявляются, да, например, та же ставка единого налога, да, и в принципе, да, вот мы сейчас рассматриваем данный вопрос. Вот, то есть государство идет навстречу, да, что да, может быть, до этого момента со стороны государства, возможно, некоторые вещи не делались, может быть, какие-то условия не предоставлялись. Например, по социальным отчислениям. Да, сейчас соответствующий проект в Джоркинеше, и там идем на снижение.
Там есть возможность у депутатов внести предложение, Да. да, вот вы говорите, там 5 сотрудников, там 15, но это тоже обоснованные были причины, но в любом случае депутаты могут это тоже поменять. Да, но сама концепция, то, что мы идем на такие шаги, но в то же время мы просим и бизнес пойти навстречу. Очень много недовольства относительно ККМ. Я, знаете, Очень вот много. в порядке информации могу сказать, что во всем мире, да, учет и отчетность – это в первую очередь Основа да, любого бизнеса. Основа развития экономики. Да. Это, да, я думаю, даже в любой семье, да, вот, учет, да, сколько у тебя доходов, сколько расходов, то есть должен быть учет. Да? Это невозможно, если учета нету, то это хаос, да, это беспорядок, это приводит Это к долгам. всё понятно. Вот теперь вот, по ККМ в частности. В других странах, я даже ЕС возьму, если вот брать количество населения и сколько количество ККМ, да, и, например, 1 ККМ на сколько человек, да, грубо говоря. У нас на 1 ККМ на 250 человек. В Казахстане 1 ККМ на, если не ошибаюсь, 27 человек. В Республике Беларусь примерно такая же цифра. 27, как Да, в Казахстане. то есть, по сути, это получается там, это во сколько? Где-то в 7-8 раз у них лучше показатели. И вот мы сейчас говорим ККМ, да, вот, например, мы, обсуждая с бизнесом, многие отмечают проблемы, да, по ККМ, а именно в приобретении, в обслуживании и так далее, да. В этой связи мы идем тоже навстречу, мы вот услышали их, программный ККМ предоставляется бесплатно. Сейчас вопрос рассматривается закупки аппаратных, это вот для более крупного бизнеса, среднего, удобно, да, когда вот много, например, людей, и чтобы вот с телефоном не мучиться, да, аппаратный раз-раз быстро вот на супермаркетах. Да, И вот чек секунды. выбивается, да? Да, Чек доли тоже. секунды, раз забил, чек выбивается. Да? Конечно, аппаратный ККМ в этом плане они удобны. И сейчас рассматривается вопрос закупки государством и бесплатного предоставления категориям, да, бизнеса. Сейчас 3 банка, Керемет, Айлбанк, РСК, уже закупили около 10 тысяч ККМ и предоставляют бесплатно. Но, как выяснилось, вот те, которые вот брали, например, у этих банков, они говорят обслуживание 800 сом. Мы со своей стороны понимаем, что это, да, на самом деле, да, это тоже такая немаленькая сумма, и сейчас идет работа по снижению оплаты за обслуживание, во-первых, идет работа по максимальному предоставлению ККМ на хороших условиях, да, на бесплатных условиях или же на льготных со стороны еще, чтобы максимально все варианты приобретения были, да, ККМ. В этой части, да, мы понимаем, что вот бизнес, вот многие предприниматели, мы когда встречались, они понимают, да, что учет нужен, но они говорят, вот вы тогда со стороны государства вы нам сделаете вот такие условия. И мы, услышав вот эти меры, мы сейчас тоже рассматриваем. Понятно. Кубанычбек, сейчас Поэтому, мы уходим да. в очень важную, но другую тему. Да. ККМ. Да. Большая У нас, тема да, очень, да. это огромная тема, которая действительно наболевшая, и мы много писали, торговцы Да. митинговали. Я думаю, что нам еще нужно поговорить об этом отдельно. Сегодня мы говорим о формализации отношений вот этих неформальных. К сожалению, у нас истекает время эфира, поэтому вот давайте вот в конце нашего эфира вы сформулируете вот прям коротко и четко, зачем вот вы со своей точки зрения, со стороны чиновников, со стороны представителей Министерства экономики, вы со стороны представителей бизнеса, зачем нужно делать формальными вот эти неформальные отношения. Давайте Кубанычбек Исабеков, начальник управления налоговой политики Министерства экономики, вам слово, очень коротко, иначе мы выйдем из эфира. Ну, во-первых, я думаю, формализовать трудовые отношения надо в первую очередь это для пользы самого работника, чтобы, во-первых, у него была хорошая пенсия. Да? Чем больше социальных отчислений, то есть чем больше он зарабатывает, уплачивает, то хорошая пенсия. Да? В этой связи, но в то же время мы понимаем, что есть определенное недоверие со стороны работников к государству, то, что до этого раньше было отмечено, что нет гарантии, что он эту пенсию получит. И, конечно, я думаю, предстоит большая работа, но государство в лице государственных органов во главе с президентом, председателем Кабинета министров готовы
пересмотреть те нормы, ставки со стороны государства, для того, чтобы, во-первых, уменьшить нагрузку, и, во-вторых, в целом пересмотреть пенсионную систему, для того, чтобы у нашего каждого гражданина была в старости достойная пенсия. Так, Кылгулс Алиев, правовой советник бизнес-ассоциации ЖЭ. Зачем нужна формализация вот этих рабочих отношений? Да, я хочу отметить, что очень радует выражение моего коллеги о том, что государственный служащий – это слуга народа и живет, работает за счет налогов, налогоплательщиков. Очень хорошо, если все государственные служащие так мыслили. Но, к сожалению, не все так думают. Это к чему я веду. Главное, чтобы каждый понимал свои обязанности, знал свои права, и государство, и гражданское общество, и бизнес-сообщество. Потому что все законы – это общественный договор. Вот когда бизнес и общество, государство между собой договариваются и исполняют свои обязательства по этому договору, то есть исполняют законы, все будет хорошо. Но прежде чем этот договор заключить, то есть законы должны быть согласованы между собой. Все понятно. Мы сегодня говорили об очень большой теме. Мы продолжим говорить. Мы ведем диалог с различными представителями рынка. Я думаю, что Министерство экономики продолжит помогать нам объяснять кыргызстанцам, в чем смысл изменения налогового кодекса, в чем смысл изменения списка патентов. Со своей стороны бизнес-ассоциация, Международная организация труда принимают участие в этом диалоге. Мы призываем всех подписчиков принять участие в этом диалоге, потому что мы все участники этих отношений. Ну и не допускать этих самых неформальных отношений, потому что, как сегодня объяснили наши собеседники, в этом заинтересовано как государство, так и каждый из нас. Спасибо большое за продуктивную беседу. Спасибо. Спасибо вам, что вы были с нами. До встречи.